Зачем Украине нужен город Николаев? И это основной вопрос. Или зачем ну, обобщая, зачем Украине нужно море? Потому что существует такая, такое понятие, как морская мощь государства. Не, ну, подождите. В течение полномасштабного вторника, я думаю, даже дурня не поняла, почему потребна море. Потому что, когда остановился зерновой экспорт, ну, соответственно, все это почувствовали. И то, что мы значит, доказывали, скажем так, до этой сессии, сейчас все увидели. Потому что нам расскажешь что у нас аграрная страна, там все остальное. А оказалось, что, значит, если мы не можем защитить свои торговые пути, и у нас нет флота, который перевозит наше зерно, то это мало чего стоит. А если говорить о пирамиде, да, вот это, которая морской мощи государства, она значит, маленькая вершинка, это военно-морской флот. А дальше идет научно-исследовательский флот, рыболовецкий, транспортный. А все это опирается в самом низу, основа, это детские школы, это парусная школа которые выходят значит, в институты, научно-исследовательские институты, значит, и пошло-пошло дальше. И все это, все это было, и еще кое-что осталось. И вот сохранить вот это кое-что и развить его, вот это, значит, задача. Использовав потенциал города Николая, потому что такого потенциала больше, значит, в Украине ни у какого города нет. И здесь мы выходим на еще одно, я уже хочу сказать, значит... Э... Сейчас, оди, сейчас одесситы образовались просто, как это вы не скажете? У них этого, что, немає? Конечно нет у них нет, но здесь мы выходим именно на то, что, если вы обратили внимание, да, сейчас в сети пошли, значит, уже ролики, да, какой прекрасный город Одесса, сколько у нас солнечных городов, а что мы можем показать? Мы, мы уже конкурируем за кадры с Одессой особенно, потому что, значит, в более высокие зарплаты в Одессе, Одесса забирает наших специалистов. И завтра, после того, как закончится горячая фаза войны, да, значит, когда начнут, и будет открытая конкуренция за людей. Основное, основное богатство города – это люди. И чем мы их будем привлекать? Если у нас Згоден... на правом берегу, да, значит, та же школа Атланта. Сгоден с вами абсолютно. Деревянный, деревянный эллинг 58-го года постройки. И там дети ютятся, и там, значит, все. Працювати я над чем? Да. Так, Сергій Петрович, дякую за інтерв'ю, дякую за розмову, дякую за ваші відповіді і разом до перемоги. Дякую. Дякую.